Рыбья полно, правда, в пол воды. Сейчас на обум где-нибудь стану, да буду стоять пробовать. Хорош кататься. Можно пробовать, и так уже поздненько заплыл. Друзья, я вас приветствую, Серега и моя рыбалка. Приехал я на Цимулу порыбалить. В планах сегодня половить сазана, леща, рыбца, разную рыбу. То, что клюнет, все наше. Месяц уже вожусь с этими червями. Нужно постараться как можно больше выработать. Уже коконы начинают выдавать. Три спиннинга взял сегодня. Будем пробовать. Сегодня стал ниже моста. Попробую постою на 7 метров. Часок постоим здесь. Потом переплывем на старые точки. Посмотрим. Погодка сегодня вроде бы нормальная. Передавали 3 метра. Порывы там до 7. Но сейчас пока не ощущается такой болтанки. Не будем терять время. И так я сегодня припозднился. Заплывал уже, темнело. Раз, два, три, четыре. Метров 7. Давление, конечно, вроде бы повышенное. Как всегда, я приехал не в благоприятную погоду. Стоим ночку, посмотрим, клюнет, не клюнет. Я бы рад и лещу бы, конечно, был с десяткой поймать лещишек. Так, конечно, хотелось бы сазана. Так, наверное, пока на 2 спиннинга постою. Третий пока не буду трогать. Все, ждем. Время без 10:07 вечера. До утра очень далеко. Придется немало сегодня точек поменять, чувствую. Лишь бы погода не испортила рыбалку. И не было дождя. Ну, дождь вроде бы не передавали. Так что рыбалим. Так, часок постоял, не клюет, но особо и не объедает. Поедем искать. Вот направо сейчас была поклевка. До этого объедал, и сейчас что-то бьет. Ничего не засекается. 4 места уже сменил. Объедает. Сейчас буду еще переплывать.
правый что-то дергало. Что-то есть. Небольшое, наверное, лещ. Лещик. Одиннадцать. Первая рыба. Нормальный. Пока садок не буду расчехлять на кукан. Мало ли он одиночный. Погодка налаживается, ветерок вроде стихает. Может быть, дело пойдет. Вот это поклевка. Нашел леща. Пока третий спиннинг заряжал, смотрю, правый опять заклевал. Лещ хороший. Третий спиннинг забросил. Базы стыш а-ля крокодил. Опять лещ. Thank you.
большой. Но резвый. Он. Вот это он. Вываживал один спиннинг. Вот он подтяг, час ночи. Не успел вытащить. Вот это сазанник уже. Такое ощущение, как самёнок отбивает хвостом, бывает. Всегда под лодку пошел, лишь бы не под якорь. Валил вместе с лещами. Придется теперь расчехлять садочек. Такой под пятак.
хорошо потянул. Заметил я вовремя. И черви кончаются. Да не, есть еще. Все, как раз настал тот момент, когда уже вырубает, спать охота. Думаю, да, перезаброшу. Один начал вытаскивать, смотрю, средний потянуло. Сразу бодряк. Да, такой подтяг не пропустишь. Потянул так наверняка. Ветер затих, лески провисли, течения нету и поклевки не определишь. Лодку развернула. Вот он, лещишка. Короче, кубкан заполнил. Пять лещей. Ну, вот он. Кто-то есть. Заник утрешний. Трешечный. Нормально заберем.
5 лещей, 2 сазана. Рыбалка не особо хорошая получилась. Ну и не без рыбы. Опа. Так. Зверь. Вот трешечка это. 4 с чем-то где-то. Все, уже давно не клюет, буду собираться. До встречи на моей рыбалке.